Их тут миллионы! Нет, всего одна. Давай! Давай! Она догоняет! Смотри! Прыгаем! Прыгаем! Вот тупица. Сама себя убила. Это нокаут. И хана. Это мы убили ее. Убили! Пошла ты! Привет! Ребята, как дела? Вы не заметили ничего необычного? Только что. Это что? Так, давай. Раз, два, три. Сейчас. Господи! Она воняет, потому что сдохла? Фу. О, боже. Я не вижу глаз. Наверное, она живет под землей. И... Эти щупальца. Да. Похоже, они вылетают у нее изо рта, хватают жертву и тянут вниз. Хорошо, что мы ее убили, пока она никого не съела. Слушайте, это же сенсация. Пожалуй, это самое крупное открытие в зоологии нашего века. Эй! Посмотрите-ка на это! Я нашел ее задницу! Боже, вот это находка! Ух ты! Боже, вот это громадина. Вот почему ваши сейсмографы сходили с ума. Да. Так вот как она передвигается под землей, отталкивается зубцами. Вот откуда такая скорость. И мои сейсмографы ее улавливали. Эй, Ронда, вы ничего не знаете об этих тварях? Конечно, Эр. Все знают, только тебе не говорят. Да никто в жизни такого никогда не видел. Это настоящее открытие. И старина Чанг не получит этого монстра за жалкие 15 баксов. Это точно. План такой, подгоняем грузовик. Да, с домкратом. Да, тонн на 5. Нет, никакого домкрата. Он повредит кожу. Но тогда нужен кран. Да, кран с подъемными ремнями. Эй, послушайте. Судя по всему, их еще 3. Что? Еще 3. Тут сейсмографы повсюду. И одна из них была замечена вчера в 2 часа дня. И в то же самое время в 5 километрах от нее была вторая. И здесь... Да, мы вам верим. Так, где ваш грузовик? Там, за холмом. Норка суслика. Мелкие гаденыши. Да. Сюда, быстрее. Сюда. Бежим на камень! Давай. Это она напала на наш грузовик. Мелвин, слезай!
Так, все в дом, быстро! Давайте, давайте. Все, Уолтер, у тебя есть ружье? А? Что же делать? Тише, тише. где оно? Запомните, никакого шума и никаких вибраций. О нет, Минди. Стой, стой! Минди, перестань это делать! Минди! Держи Минди, ее, Вэл. домой, быстро! Минди! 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 Вэл, что Тише, не делать? шевелитесь. Минди, назад! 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 Бегите в дом! Надо его спасать, срочно! Уходите, ради бога! Господи, вон еще одна! Быстрей, быстрей! Снимайте штаны! Осторожно! Живо, живо! Бегите, не оглядывайтесь! Бегите! Простите. Ранда, это вам. Спасибо. Ну? Так что делать? Когда же они уже уползут? Они терпеливее Иова. Сидят и ждут любых звуков, похожих на ланч. Опять нужен план. У меня есть план. Вы с Вэллом поедете на грузовике в горы, оттуда пешком до Бигсби и вызовете подмогу. Уолтер, эти монстры съели наши шины. Берите мой грузовик. Нет, нам нужна машина с полным приводом. Да что ж такое?